Подождите, еще заполыхает Средняя Азия. Вот там будут ягодки, здесь цветочки, всего 3 региона. А там вместе с Афганистаном все заполыхает. Движение «Талибан» контролирует сегодня практически всю территорию страны, включая столицу. Это реалии, и именно из этих реалий нужно исходить, не допуская, безусловно, развала афганского государства. Я думаю, до сентября, до октября они полностью власть возьмут в свои руки, сформируют правительство и назначат руководителей своей страны, и нам придется с ними, так сказать, сотрудничать. У нас 3 границы – таджикская, узбекская и туркменская. И если там будет неспокойно, то это неспокойствие дойдет и до Урала, Сибири, до Поволжья. Сперва главный вопрос. Можно ли было вводить войска в Афганистан? Нельзя. Потому что Афганистан никогда никто не мог победить, потому что это горная страна, и они всегда воевали, и всегда плохо относились к любым иностранцам, особенно к крестьянам. Мы занимались содействием афганским сторонам, афганским политикам, этноконфессиональным группам уже много лет. Был созван в Российской Федерации так называемый московский формат с участием всех 5 стран Центральной Азии. Это детский лепет. Прекратите огонь. Вы что, к хулиганам обращаетесь? Участковый Калашников. Прекратите, не стрелять. Сейчас они бросили стрелять. Ой, Леонид Иванович из Москвы просит не стрелять. Стреляли и будут стрелять. Опасность МИД должен своевременно увидеть. Опасность. Вы посмотрите, Карабах. Турецкая армия уже подошла к Кавказу. И дальше мерещится Туркмения. Другой берег Каспийского моря – Туркмения. А там Узбекистан. Они мечтают ворваться в Среднюю Азию. Пограбить, поубивать и угнать, так сказать, куда-нибудь на запасные аэродромы все эти богатства. После того, что произошло в Афганистане на земле, когда создалась новая реальность, кто бы как к этому ни относился, это реальность, с ней придется считаться. Ну, представьте себе, в любую из этих стран въехали беженцы. Кто среди этих беженцев? Откуда мы знаем? Их могут быть тысячи, а то и сотни тысяч. А может быть и миллионы. А у нас с этими нашими ближайшими союзниками и соседями даже нет никаких визовых ограничений. Да граница-то какая? 1000 километров. Сел на что угодно. Хоть на машину, хоть на осла и поехал по степи. И что мы будем с этим делать? Это имеет значение для нашей безопасности. 3 варианта решения афганской проблемы. Ничего не делаем. Никого не признаем. Пусть все идет своим ходом. Второе. Даем мощную поддержку Таджикистан, Узбекистан, Туркмения, чтобы предупредить, не допустить вторжения любых войск с Афганистана на территорию Таджикистана, Узбекистана, Туркмении. Вот. Это. И 3-й вариант – разделить Афганистан. Северная часть Афганистана – это наши таджики, узбеки, туркмены. И харазейцы. Харазейцы ближе по языку и укладу жизни к Ирану. А вот та часть Афганистана, где живут те же таджики, что у нас, те же узбеки и туркмены, надо разделить. Все государства рождались и рождаются в огне войны. Косово как появилось? Как Абхазия освободилась от Грузии? Южная Осетия? Как сколько стреляли в Молдавии? Сколько стрельбы идет на Украине? И скоро начнется и в Белоруссии. А вот все, давайте прекратим. Давайте дружить. Это детский лепет. Это посредничеством, называйте это взаимодействием с целью создать благоприятные условия для того, чтобы афганцы сами между собой договорились. От этого ничего не меняется. Мы остаемся приверженными задаче установления мира и стабильности на территории Афганистана, чтобы с этой территории больше не исходили угрозы для всего региона, угрозы терроризма, угрозы наркотрафика незаконного. И надеюсь, что все те, кто сейчас наблюдает за событиями в Афганистане, будут руководствоваться именно этим. Если будет вариант ничего не делать, то в Среднюю Азию ворвутся банды, ИГИЛ и все остальные, которые будут концентрироваться в Афганистане. Проблемы не решены. Бедные, безработные, голодные. А рядом богатый Таджикистан, Узбекистан, Туркмения. Они ворвутся, будет резня.
Они реально власть в Афганистане, и мы их террористами называть не должны. Они будут управлять Афганистаном лет 50-60. Мы с вами на пенсию уйдем, а талибы будут в Кабуле. Это феодальная страна, средневековая страна. По-другому ею управлять нельзя. Наши западные коллеги всегда хотят как-то вот усилия объединять и искать совместные ответы. Но все-таки урок надо извлекать. После Ирака, после Ливии, а теперь после Афганистана, попытки навязать чужую систему ценностей, они весьма взрывоопасны. Я очень надеюсь, что уж с третьего раза можно будет такой вывод все-таки закрепить в сознании политиков, которые рассматривают дальнейшие действия на чужих просторах. Советовал, я сам оттуда, мои земляки, не надо ждать, когда будет большое обострение и, возможно, даже какие-то столкновения. Переезжайте в Россию. Кто туда не войдет больше, 30 лет попыток там установить другие порядки провалились, кончились неудачно. Мы ввели в 79-м, американцы ушли в 21-м. Вот 21 и 21, 42 года. Ничего не получилось. Поэтому я вам как специалист говорю, нам надо лучше думать, что мы будем делать, когда банды, вот там уже действительно ИГИЛ будет в основном, те, кто приедет туда из Ливии, из Северной Сирии, из Ирака, будут врываться в Среднюю Азию. Вот где проблема. Не Талибан. Талибан в Среднюю Азию не пойдет. Они не раз говорили. Что касается операции в Афганистане, то успешной ее назвать, конечно, нельзя. Но не в наших интересах сейчас топтаться на этом месте и говорить об этом как о каком-то провале. Мы были заинтересованы в том, чтобы ситуация в стране была стабильной. Для нас принципиально важно обеспечить безопасность наших южных рубежей, наших союзников в Центральной Азии.